Вот мы разбираем мотор Subaru Impreza объемом 1,5 литра. Сюда покажи. Жалобы на стук. EG15. Вот, смотрите. Да. EG15, 4-й цилиндр. Жалобы на стук 4-го цилиндра. Заглянем вовнутрь. Небольшое вскрытие показало тут тотальное разрушение шатуна. Вот. А вот и поршень 4-го цилиндра. А вот часть поршня 4-го цилиндра. Может еще тут что выпадет? Точно. А вот и клапан. вот и клапан Да, 4-го цилиндра. клапана 4-го цилиндра. Заглянем в поддон. А вот и чудесный вторая часть поршня 4-го цилиндра в поддоне. Что же в черном ящике? Кажется, здесь и клапана, и В черном кольца, ящике. здесь все. Да все на Стопорные месте. кольца, пальцы, все в куче. Клавиши наверняка тоже где-то здесь. Да. Ну-ка, а вот и свечи. А вот О, и свеча. Вот так великолепная свеча, вот Вот так 4-й выглядит цилиндр, головка. да, головка. С отсутствием клапанов. выглядит. Да. Так что, Восхитительно. люди, не верьте никому. Стук 4-го цилиндра это просто шутка. Да, 4-й цилиндр не может стучать, это все сказки кота Базилио. Не материтесь в ютубе. Выключайте.